Всем привет, ребят! Сегодня расскажу историю починки кулисы. Получается, может, у кого было, у кого не было. Ну, в общем, слушайте. Вот такая вот ситуация сейчас получается. Рычаг на нейтралку ставишь, и вот такой звук. Я думаю, это нехорошо. Я думаю, может, раскрутилась кулиса, может, разболталась. Но факт в том, что надо как бы делать. Ну, в общем так, ребят, короче, залез я под машину. Нашел эту кулису, короче. Блин, честно, даже понятия не имею, что это звенит. То ли в коробке. То есть, как бы я ладу не дал. Напишите, пожалуйста, в комментариях. Или, может, кто сталкивался с таким. Может, кто знает, что это такое. Как бы тоже, я не всезнающий, блин. Как бы оно поможет, ну, в данный момент мне, скажем так. Так что я буду признателен, если вы скажете, что это такое и как это устраняется. А пока все, ребят.